Здорово, друзья, это Ник 86. В общем, ребята, нужно нам поколхозить. Хватит снимать хорошие видосы. Я думаю, вы оценили предпоследний видос, а вернее последний видос с автомобилем. Где там и коптер, все дела, все есть, все четенько, картинка поставлена, все круто, идеально, но пора колхозить. Так, смотрите, вестоводы. Все вы знаете то, что если ездить очень быстро по гравийке, ну не по гравийке, а по совсем убитой дороге, типа гравийка, но конкретно убитый будет. Вот, будет стук с этой стороны. Он, да, раздражает, но не особо сильный. В общем, ребята, здесь две причины. Первая причина: нужно подтянуть карданчики. И вторая причина: здесь втулка не рассчитана на такую убитую дорогу. Даже когда вы едете к официалам, типа заменить эту втулочку, а втулочку заменить невозможно. Не, вернее, ее можно, но у официалов это невозможно. И придется им менять ЗУР. Они говорят, что ездите по нормальным дорогам по ГОСТу. В принципе, правы. Так, и что нам нужно еще сделать? Естественно, втулку я разбирать не буду, нафиг мне надо. Я сейчас все это дело сниму, все это дело протяну, если где нужно. И вот наколхозим. Там уже есть заводская шумка, я вам ее покажу, но сделаем еще дополнительно, пусть будет глухая шумочка. Сейчас все увидите. И заодно уберем вот этот колхоз, он здесь вообще не нужен. Это я тут с дури. Так, все. Тут простые защелки стоят. И теперь нужно вот здесь вот повыеживаться. Вот этот рычажочек. И попробовать снять все. Чтобы ничего не сломать, отгибаем вниз слегка и тащим на себя. Все. Там был замок. Теперь все должно вылезти. Теперь регулировку закрываем, и все вылетает. В общем, вот он фиксатор. Видите? Он так вставляется вот. Ну вот она шумка. Хорошая шумка, в принципе. Так, ладно. Здесь места хватает, чтобы еще ее добавить. Так, нужно подтянуть, если нужно, болт. Вот он. Сейчас пальцем покажу. Вот. Вот он болт. Но это если нужно. Но в основном трогать его не нужно. Потому что там фиксирующий герметик. И он не дает этому болту открутиться. Вся суть, вся соль в зуре. Так, вот он зур. Шумы идут вот отсюда. Частично налепил здесь. Я как понял, либо здесь втулка, либо где-то здесь. А вот все передается на кузов. Так, берем поролончик. Ну и надо сюда закинуть. И пластик заодно вот этот шуметь вообще никак не будет. Хотя он и не шумел никогда. Но все равно. В общем, все это закидываем. Сейчас я все тут раскидаю. Вот. Надо, чтобы вот так все, ничего не было видно. Вот здесь вот накидаем внизу. Ну, здесь, наверное, приклею. И все. Да, от платы я убрал шумку. Чисто вот на металл наклеил, и все. Смотрите, здесь все вставил. По шаблону все вырезал. Здесь вставил. Тут сплен. Здесь тройной слой. Ну и все, думаю, все будет нормально. Вообще все забетонировал. Но недаром здесь сделали заводскую шумку. Не просто так, здесь толстый пенопласт. Все ставим обратно. Собирается очень тяжело. Не знаю почему. Вставляется всегда сложно. Что с шумкой, что без. Так. Что, надо попробовать. Вообще руль там крутится, не крутится. Ага. Ну, все нормально. Все четко. В чем была, ребята, суть видоса? Суть видоса в том, что никакие болты здесь крутить не надо. Тут все на герметике зафиксировано. Редкий случай, когда они бывают, откручиваются и
и издается звук. В основном это виноват ЗУР. Не то, что ЗУР виноват, а виноваты наши дороги. Они очень говёные. И по убитым дорогам, если мы едем от 30, где-то 40 км, то, естественно, будут дикие звуки. Да, можно эту втулку заменить на другую, вроде SS-20 продает, типа усиленная, но мне кажется, это ненадолго. Если заводской хватает всего лишь на 15 тысяч пробега. Мне кажется, лучше все как-нибудь зашумить слегка здесь. Если делать шумоизоляцию кузова, то металл там весь зашумите, потому что вот отсюда звук передается в кузов, потом идет уже везде резонирует по всему салону. Вот, так что на самом деле шумка поможет, но не такая вот, ну это тоже поможет, но минимальные звуки убирает, совсем минимальные. А если будете делать полностью шумовиброизоляцию кузова, то это просто топ. А так, нехер мучить жопу, нефиг мучить этих официалов, потому что ЗУР стоит больших денег, там что-то от 50 вроде тысяч было, я уж не помню. Помню, были ценники 70 тысяч рублей. Естественно, никто уже менять ничего не станет здесь по гарантии. Все пошлют нахрен, скажут, катайтесь по нормальным дорогам. Так что вот, ребята, в принципе, мучить жопу не стоит. Это я просто ради картинки все это замутил, да и давно хотел. Кстати, сейчас покажу еще заодно. Будут у нас, ребята, тазобудни сегодня, что я замутил, потому что не все видели. Дубляж проводов я же еще дополнительно сделал, я одним не ограничился. Вот, тем более туманки поставил на 60 ватт. Они все-таки мощненькие. В общем, помните, сюда кинул, вот отсюда кинул на блок, на термостат. И отсюда от генератора кинул дополнительно вот на это. Ну, в общем, на лонжерон. Ну, тут не лонжерон, а пыльник. Лонжерон-то вон, ну, на пыльник. И, кстати, ребята, любители холодного впуска, именно вот, чтобы прям реально был у них холодный впуск, без толку тут все делать. Даже если сюда поставить теплозащиту, даже если вы обклеите вот это все. Я просто сегодня крышку открыл, я офигел, я ресивер потрогал, он намного горячей вот этого впуска. Так что любители просто холодного впуска, не морочите себе голову. Холодный впуск нужен только в турбе, и то там через кулек идет. Тут так и так это все будет греться, ребята. Так что просто не заморачивайтесь. Кстати, из косяков, смотрите, маленько что-то форму потеряла, крышка. Я это покупал за 800 рублей по закупке. Так она стоила 1200, завод вроде стоил 1800, 2200. Вот так вот. Так что желательно лучше берите заводскую. Это все дрянь. Так, еще из косяков. В общем, ребята, здесь новые тормозные диски и новые колодки. Брались они вкупе. Колодки NBK или NIPC, как там кому нравится. Стерлись быстро. Это уже наполовину. В общем, пока колодка холодная, тормозит прям вот, нажал прям миллиметров 5 и тормозит машина очень сильно. В общем, 2-3 отторможения слегка, и тормоза уже теряются. В общем, именно такая фирма, я не знаю почему, но здесь очень плохо себя показала. Я залез на форумы, и реально не у меня такая фигня одного. Есть задимень косяк, так что я не знаю, как я буду брать, ну, наверное, либо заводские, либо Хайкью. Что-нибудь такое посмотрю, и нужно менять колодки, особенно в зиму. Мне это потому что не нравится. Раньше она тормозила намного бодрее. И еще заднее колесо, задний левый, начало маленько шуметь. Когда нажимаю на тормоза, все нормально. Вот отпускает тормоз, и слегка такой свист, там как будто трос где-то там подзаедает. Но мне кажется, это попало, как бы сказать, в общем, пыль попала от колодков, наверное, на натяжитель. Здесь же стоит автомат, походу на него попала пыль и издается звук. Ребята, напишите, у кого есть Веста и у кого есть такой вот звук. Он
маленький такой свист. И еще такой вот небольшой косячок с этими же колодками, ребята. Вроде как бы все нормально, но бывает резко затормозишь, ну или даже не резко, слегка затормозишь, но как-то интенсивно нажимаешь на педаль, и звук такой пум, такое чувство, как будто колодки максимально разжались, и слишком большое расстояние, и суппорта сильно нажали. Вот, и колодка сильно встретилась с диском. Хер его знает, что за звук, тоже напишите мне, у кого такое было. Но еще раз повторяюсь, когда стояли новые колодки, такого вообще ничего не было. Я грешу на них. Либо это большой износ, большое расстояние, либо пружинки, в общем, смазка, может, из них вся вымылась и маленько где-то подзаедает. Но в любом случае я буду все вскрывать, новые колодки ставить и все смазывать заодно нормальной смазкой. Ну, вроде все, косяков нету, только тормозная система, которая должна обслужиться вот-вот. Я хочу это сделать в осень. Ну что, друзья, все, на этом все. Подписывайтесь на мой канал, на канал отца, поддержите батю, я сделаю ссылочку на него, там есть разные видосы, и насчет Джессики есть, и по стройке есть, и по винищу есть. Все, ребята, всем удачи, пока, все ссылочки в описании.